Здравствуйте, с вами Юрий Дзеркаль с новой работой. Ремонтирую сегодня коленчатый вал после обрыва болта крепления приводов ГРМ. Вот видите, установлен мною был люнет, деталь уже обкатана до 0,05 мм. Лучше по кромочке не получается обкатать, сейчас покажу. Вот, видите, 0,05. Потому что край забитый, ну, в общем, над ним очень здорово потрудились, постарались. Моя задача зацентровать это все дело и попробовать высверлить. Работа будет довольно-таки, я считаю, немножко сложная. Как выставляется в люнете, не показывал, ничего сложного. Подводятся, подгоняются кулачки, которые есть. И таким образом ставится индикатор и смотришь, смещаешь вправо, влево, вверх, вниз и ищешь свой искомый ноль. Начинаем пробовать работать. Сейчас я попробую это все дело начать зацентровывать. Как я всегда говорю, до первой стружечки. Пущу первую стружку. Мне очень интересно, что из этого у меня получится. Здесь действительно спешить как раз такой момент, когда спешить вообще нам некуда. Вот пошла первая стружка, если вам видно, вон, на центровке она собираться начинает ссыпаться. Честно говоря, я немножко доволен уже. Спешить не буду, дабы все получилось у меня. Потихонечку, постепенно зацентрую и потом уже покажу, когда буду это все дело обсверливать. Ну вот, деталь зацентрована. И сейчас я буду пробовать это все дело аккуратненько подторцовывать, подрезать. Нужно получить абсолютно ровный торец, дабы когда я начну заводить инструмент, чтобы инструмент не имел ударов по сколу самой детали и входил туда довольно-таки ровненько и правильно. Вот видите, торец становится ровнее, чистый. Можно будет начинать все это и обсверливать. Начнем мы с маленького диаметра. Для начала на 8. И самое главное, я не сказал, не забываем подмазывать маслом, подливать это все время, для того, чтобы у нас не засушило шейку. И эту шейку мы не испортили. Вот так вот приготовленная сверлышко. И потихонечку на врезание. Вот есть первая стружка, видите? Красиво же. Покажу окончательное сверление уже теперь. Сейчас произойдет смена инструмента.
было это все засверлено. Глубина сверления, ребята, очень-очень большая. В районе 55 миллиметров. Это как бы многовато. Вот, видите. Есть полный проход. Сейчас я поменяю сверло уже на 12, с 8 на 12. И потихонечку рассверлю нужное мне отверстие, дабы потом можно было поправить резьбу. И еще, вместо смазки самого обыкновенного масла я воспользовался смальцем. Если вам видно, остатки смальца лежат на кулачках самого люнета. И вот будем пробовать сейчас опять это отсверливать. Есть стружечка. Не спеша, потихонечку. Мне, собственно говоря, спешить особо даже некуда здесь. Все идет своим чередом, красиво, неспешно. Как-то так. Итак, вот он момент истины. Я сейчас начну обсверливать сверлом 14,5, потому что здесь резьба, судя по расчету, 16 на 1,5. Вот. На 14 было обсверлено, остается только почистить, собственно говоря. Видите, стружечка понемножку высыпается, вылетает. Все идет абсолютно нормально. Чистенько. Вот они, эти кусочки, остатки самой резьбы, самих ниточек. Сейчас зайду на всю глубину, посмотрю, что тут делается. После чего попробую прогнать резьбу. И чистенько. Что-то осталось в канале. Канал глубже, чем сама резьба. Сейчас я ее резьбу прогоню. После чего продую. У меня уже лежит приготовленный мячик, смазанный салом. Будем пробовать. Видите, первый номер идет в болтаночку, хорошо, чистенько. Значит, все у меня получилось, собственно. Вот. Все, упор. Сейчас выведу мячик. В общем, как-то так.
Работа окончена. С вами был Юрий Дзеркаль. Подписывайтесь на мой канал, звоните, приезжайте. Буду всегда рад помочь. До скорых встреч.